Здравствуйте! Вас приветствует любимая компания «Электромотор». Сегодня мы хотим ответить на часто задаваемый вопрос, почему чихает булирьян. Он чихает потому, что устанавливается в помещение, которое имеет меньше квадратуру, чем рассчитана сама печка. Если печка у вас примерно идет на 100 квадратных метров и ее устанавливаем в площадь 60 квадратных метров, кислорода мало, он сжигает, и поэтому начинается такой процесс, как чихание. Вот, в принципе, и вся процедура. Поэтому рекомендуем устанавливать печи булирьян правильно, по объему вашего помещения подбирать, по кубатуре и по квадратным метрам. Более подробную информацию о подборе печей булирьян и о покупке вы можете получить в компании «Электромотор» по телефончику 044 530 38.